Лайка, как ты став ⁇ до нумерологии? А, положительно и адекватно. <laughs> 0909, 09. чем мы побожаем ОСБ? Да, у всех нашим глядачам. Мы будем желать всем вам не больше 18 а, лет такого, знаете, драйва, молодости, и чтобы энергия была у вас так же, как и, в 18 и щоб у вас здесь. И чтобы сердце было сеу-ритми за 1 правильно? Да. стартап шоу, стартую, лайками стартую, швы, денько! О, oh, мой гад. І, і далі у нас платья із автозапчастей. 3D принтинг зі скла. Хто хайпить printing zit. А чому безкоштовно можна навчитися в інтернеті? Про це буде розповідати представник проекту Уху! <світ> А теперь с радостью я вам скажу, что же происходило в истории человечества 9 сентября. Итак, подсматриваю и вижу, что 1965 год и Rolling Stones в четвертый раз занимает первую позицию в британском хит-параде. Именно с Satisfaction. Кльово-кльово, тож будемо вітати усіх, можливо, у якомусь реміксі, а можливо, у якомусь кавері він знову забуде займати свою першу сходинку, наприклад, у чартах М1. Що, що, що. Я іще танцюю. А, це ну, ти садфекшон отримуєш. У 2006 року розпочався космічний політ астронавтки НАСА, американка українського походження, Марі Стефанішин Пайпер, яку ми зараз спостерігаємо на фотокартках і на вашому екрані. Тож переказуємо космічний привіт і з космічними відчуттями пряму. на орбиту М1 та стартап -шоу. И через песни Жанны Агузаровой мы вам хотим вообще также пожелать космического настроения, кстати, нам сейчас его подарят наши артисты и звезды. Пойдемте с ними тяне. чай пить и узнавать, что такое хайпить. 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 Английское слово хайп и от него хайпить – это делать. Здороваться во время того, как пьешь. Бывает, вечером люди собираются, и начнут хайпить. Хайп хайпить, э, хайпить. Хай и пики. А, высоко в горах это чай. Пост хайповый синдром наступает. <laughs> ну, не знаю. Надо хайпить, ребята. Если праздник, давай давайте хайпнем по чарте. Ох, ну вот раз артисты не знают, значит их пиар-менеджер точно понимает смысл этого слова. Ведь на самом деле хайпить это такое себе слово, которое означает пиар. Шум вокруг чего-то. Это то, что постоянно пусть, пусть, пусть. происходит вокруг наших артистов. Но толком как бы слова можно и не знать. Поэтому они знают все равно, что это такое. Ну, пить такой галас на вкуло какой-то подеи. Это хайпить. Это такой, а, че было гучно. Заряжайся креативом, фаном и бобичными идеями разом с новым НСКП в одном коконат Мікс та стартап шоу на М1. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ. Вау, тут зараз таке буде відбуватися. Уявіть, що буде ну, наприклад, з чоловіком, коли він побачить, що його автівку розібрали і зробили з нею сукню. Мне кажется, еще понимаю. будет такой скандал просто, я не знаю, до разлучения. Да а слушай, не с обычной еще и машинки, с машинки Audi A4, потому что, а -а -а! как всегда, самые странные и креативные проекты у нас где происходят? В Голландии. Именно там дизайнер по имени Анук Випрехт представила коллекцию yeah. из четырех 3D-платьев, и каждая из них создана из частей автомобиля Audi A4. А на платье, кстати, установлены там и лампочки, и датчики, которые срабатывают, когда человек приближается к автомобилю. 100, и начинает активно-активно сигналить и э, мигать. Эта девушка, 100% у ее мужа есть Audi 4. Скорее всего, именно поэтому она решила ее как-то раз, разобрать. И Цель через 3 девчата могут принтер... разобрать тачку для того, чтобы заработать сукню? Help! Help me! Так, далее. Слэ, выявляется, что, наконец-то, можно друкувать 3D-принтером просто склом. Наконец-то. Это такая революция, потому что до этого використовували другие материалы, а скло, ну, воно же таке, Его треба очень сильно э, нагревать, чтобы что-то сделать. Так вот, наконец-то, с помощью специальных двух камер в одни нагревается скло, а в іншій все вырубляется, то все это скрепляется, да. достигает, и при еще, ну, как Смотрите, сказати? как это красиво. Очередной прорыв в сфере 3D-печати. Стекло, которое действительно можно использовать в качестве печатного материала. И это заслуга кстати, американских ученых, уже не голландских, попрошу. Я попрошу. Слово, слово. Данный сплавите. процесс осуществляется с помощью камер, одна из которых играет роль картриджа при температуре 1037 градусов по Цельсию, а вторая же помогает сплавлять, как ты сказал, в детали. Горячее mm -hmm. стекло, кстати, очень похоже на мороженка, а это похоже на пиалочки для мороженка. Ну и кажется, это можно будет использовать в будильнице, это по-перше, ну а по третье, по четвертое, по пятое, десятое, это можно действительно сделать клевый декор. Тоже просто Еволюція технічна. Ну а далі ми будемо також еволюціонувати та революціонувати. Бо скільки мільярдів людей щодня заходять у Фейсбук? Ми з вами віртуально попробуємо на вкус неонову японську лапшу. А, чого безкоштовно можна навчитися в інтернеті? Про це будемо спілкуватися з нашим гостем, який буде розповідати про курси безкоштовні в інтернеті. Ура! Тому ви залишаєтеся на зв'язку. Будемо вчитися навчатися і спілкуватися і відпочивати. Я так можу yes! довго продовжувати. А ти повинен сказати, що ми зустрінемося коли? Сейчас, ребята, все, у нас будет много всего полезного все, у нас для вас. На каву.